Украину кинули. Стоп, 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 ответил Кулемет. Украину не кинули, а на нее просто не обратили внимания. Вот если развитие событий пойдет не по корейскому варианту, а по южно-вьетнамскому, как я записывал роликом, то это значит, что Украину даже не кинули, а просто, напросто потеряли. Позавчера, кажется, была годовщина начала войны. Мне хотелось записать ролик, и я даже здесь поскачивал эти. Я не знаю, что с этим делать. Что делать с противником, я прекрасно знаю. Я не, не знаю, что делать со своими гнидами. Вот просто трудно сложить некоторые вещи в голове. Читаю сообщение от ДБР вчера. И вот ощущение, грешит кто-то, а стыдно тебе. Значит, работники ДБР задержались и сообщили о подозрении бывшему командиру дивизиона, одной из воинских частей на Херсонском направлении. Он делал бизнес на подчиненных, то есть отправлял неофициальные отпуска за бабки, кого-то обложил поборами за якобы дисциплинарные нарушения, или не якобы неизвестно. Короче, чувак делал бабло. Вот новые новости по убийству 56-й бригаде, которое произошло. Страшное убийство. Командир Кисленко застрелил подчиненного Валентина Козлюка за то, что Валентин отказался платить ему дань с боевой премией. Чтобы сделать дайджест и так далее и тому подобное. Но события развиваются таким образом, что... Одни растеряны, скупчились вокруг нашего президента, все видят врага в э, Трампе и так далее и тому подобное. Спасать теперь Украину должен Макрон, опять Британия и Эрдоган здесь подписался. Вот вкратце умным людям достаточно, больше нечего разжевывать по полтора часа разжевывать, это просто-напросто, ну, тратить время зря. Людям, наверное, нечем заняться. Мои каналы развиваются за мои личные деньги, и я их зарабатываю. Поэтому украинцам я скажу проще. Украине удалось отстоять самые главные залежи, которые у нее есть. Это несметное количество наличных долларов и евро, которые хранятся у каждого чинушес. Такая жизнь. Больше украинцы ни на что не способны. Даже если вы вызовете арестовича, и вот он придет, я уже неоднократно говорю, придет он какому-нибудь таможеннику, у которого денег на алом. Он от них прикуривает, как в свое время прикуривал э, в Украине. А как же его фамилия у меня клиентка шилась, у него жена его. Э, директор Киевоавтомоторга прикуривал от рублей сотенных купюр. Вот они прикуривают от этих денег, но украинцы гибнут за них. Украинцы позволяют себе убивать себя комбатом на пьянках, когда отказываются оплатить деньги с боевых своих выходов, должны отчислять комбату. Я сейчас вспоминаю вот этот вот судьба солдата, да, когда э, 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 немцы, э, э, гитлеровцы вызвали старшего Бондарчука, э, он там пей ему говорил, пей, а тот, ну немцы же, а этот выпил стакан водки, ему дали буханку хлеба, и он несет одну на всех. Вот так себя ведут комбаты массово, массово. Об этом говорит какая-то, я не заметил, новая звезда у нас среди девчат взялась, женок депутатов, скороход. Она говорит о том, что когда они зашли в парламент, к ним пришли люди с папками. На первой встрече, еще, когда мы даже не вступили в свои повноваження, нам сказали, что на каждого я папочка, поэтому... Думаете, что вы делаете? Как нам сказали, водите себя так, чтобы эту папочку никого не застесовывало. Доброе в тех папочках особо сказали вот в этой папке у вас все про вас все. Если вы себя будете плохо вести, мы дадим им ход. Когда они спросили, я сейчас выложу так и бы Когда у нее спросили, вы согласились? Она говорит нет, но порушили бизнес. С мужа порушили бизнес, всех ее родственников порушили бизнеса, все, что только может быть у знакомых и незнакомых, кумовьев и даже двоюродных детей кто ходит с папками у нас в Украине, в стране? Вспоминайте, ну наверняка начинает участкового МВД полиции сейчас, да? Никак не какие-то <laughs> менеджеры и распространители лифчиков, которые ходили в 90-х годах, как оно там, сетевой маркетинг. Это все ходят органы. Украина как страна поражена, поражена не только коррупцией, а нарушением прав человека. Вас убивают во время пересечения границы, хотя это антизаконно вас требуют деньги. Как только вы попадаете в органы, с вас выбивают деньги. Где-то есть пассионарии, где-то есть они, но хрен его знает, они, по-моему, воюют там за свою пятачок, а не за ту большую Украину, где должно быть что. Люди знают, живущие в Украине, что такое государство, какая национальная идея. Чем должны заниматься правоохранительные органы, судьи, прокуроры? Вот в чем задача была, согласно этой войны. Теперь вы сердитесь на Трампа? Да он мне тоже не нравится, потому что старичок явно закусил дела, Но мне кажется, что он идет туда, куда нужно. То, что я еще предвидел, и не важно. Ванга я или чумак, суть не в этом. Для меня спокойнее, я здесь в Чехии живу, но бы, душа болит сейчас за Украину. А реформация Украины должна происходить с реформацией населения. Пока, еще раз говорю, не, не произошел над ней над Украиной Южно Вьетнамский. Сценарий – это когда все страны союзники отвернулись от Южного Вьетнама и ушли, потому что там была коррупция.